что называется, не прошло и годом, как заработало. Ну, оперативно сработали ребята из технического отдела. Отвис наш смс-портальчик, поэтому можно продолжать отправлять смс-сообщения номер 105 и 7. С удовольствием их принимаю. И более того, кто первый, так же как и вчера, продолжит фразу «и все-таки», я с удовольствием вручу компакт-диск группы «Хаки», в котором содержатся и одноименные песни, и, конечно же, другие хиты «Мамы дома нет», «Дежавю» и многие-многие другие. Кстати, спрашивайте в лучших магазинах.